Одинадцятий Сергій Зеньов, 41 Степан Гірський, сімнадцятий Олег Голодюк і 21 перший номер Грегор Балажець. Такий от склад виставляє Павло Кучеров на сьогоднішній поєдинок. Склад із яким потрібно більш новинко детально ретельно знайомитись уже на футбольному полі. Особливо це стосується лінії захисту. Атака Дніпра, прострільна передача. Один нуль. Калинич открывает рахунок у цьому матча вот как раз я сказал из линии захиста потребно знаем тому что дуже и дуже экспериментальна она и одразу Днепро что называется підтверджує на видео мои слова вот здесь опрометчиво, да, бросается под под мяч Гомес как бы перекрывая прострел но отыграл себя просто напросто вот этим броском немножко бездумным на мой взгляд вот, и упростил просто ситуацию для, для своего оппонента. Ну нужно отдать должное Днепрянам, которые ну просто прекрасно здесь кулаков увидел этот бросок, так сказать, и на финте обыграл игрока и четко отдал Калиничу, который в принципе это его хлеб быть там в том месте и забивать голы с, с той позиции, в которую он попал с опорным полузащитником Качуком Федецкий и Голодюк по... по краям от него и перед ними Худобяк играет, вот что-то такое. Ну тут еще и есть и, и... и другие конечно. За него ну, да, з... на левом фланге. Да, а мы сейчас ой-ой-ой, сейчас пенальти по-моему ма обозначает обозначать Олег Деревинский. В той игре, которую они показали против «Металлиста», Потому что правильно вы заметили, Виктор, что э, защитная линия Днепра пока что оставляет желать лучшего. И, э, э, этот, тур вообще, <соспорядок> этот тур вообще вот какой-то такой неудачный, 15-й тур э, середина чемпионата. Мы вот сколько игр видели, сколько травм мы увидели за эти два дня. Особливо да. сьогоднішній день. це Звичайно, в кожному матчі по, по два травмовані футболісти. І Романенко струс мозку, якщо говорити про Волин Заря, так, заря Волин, точніше. Плюс ще один важливий фактор. Він додає зросту в таких -от верхових дуелях. Висока команда Карпати. Зараз небезпечний момент біля воріт Дніпра. Стандартна ситуація. Ходоб'як виконує подачу на дальню стійку, Подача, удар. Лаштовка пору. Такий сейв, так, і це Федецький. По-моєму, він вже виділ м'яч в воротах. Но ну вот мяч как-то не отскочил. Все-таки ударился в землю. И все равно на, на отскоке Лаштувка его успел отбить. Ще одна стандартна ситуація, ще одна подача. штрафний маданчик Дніпра. Денисов грає повітряну боротьбу, Федецький бореться в повітрі. по вибиває мяч, розряджає ситуацію. Вот отлично. Хорошо розіграно, дивіться, потеряли игроки Дніпра. І от, бачите, на відскокі. Мяч скользнул по траве, не отскочил бы довольно высоко. Так бы и Лашковка не, не, помог бы, если бы мяч более высоко отскочил от травы. И э, с точки зрения ставления... Ну, вот как хорошо. Не вот в чем, в чем, сила Кузнецова. Не, не просто выиграл, важно, еще и отдал хорошо во фланге. 20 минут мы смотрим этот матч уже в Котра. Знаходимо підтвердження того, що такого футболіста, як Кузніцов не вистачало, не вистачало типового центр Форварда. Ну, тут ще один важливий момент. Чому не використовував такого типового центр форварда або не мав, або не шукав такого типового центр Форварда Олег Конону. Тут, мабуть, теж мова йде про ставлення тренера до дорогу. Ну, в, в принципі, може бути не зовсім такий тип, але тим не менше, центральний нападаючий. Сказаю, що Калініч зіграв проти Волині і ввів е, Васову ману. Був готовим до гри проти Волині, але На поле так і не вийшов Нікола Калініч. Копалець повертається гру. Доводити свою флангову роботу до логічного завершення, до ударів по воротах. Ох, oh, oh, яка поширка. У ну, Карпат, куди на передача. Боже ти мій. Ну як такий пас можна було віддавати? Ситуація. Да, ну, Євген пар... Чебурячко mm. дуже серйозно помиляється в цьому епізоді. Федецький не наважився пробувати самостійно в поворотах. Мілошевич. Віддає на правий фланг, Гірський. Подача, Хороша подача, але положені позарою Артем Федецький. Ну вот постепенно просачивается, да, все-таки вот э, пока еще нету э, позиционной атаки у Карпат, э, чтобы они так что-то создавали благодаря позиционным атакующим действиям. Ну вот просачивается постепенно, и вот правильно мы подмечали в начале, что э, чуть-чуть где-то надежности не хватает в оборонительных порядках Днепра. А, рановато. Худобяг, снова передача на Фадецкого. Вот. Удар! А Кополовец, ну единственное, вот... Э Стоит. Опять третья, оси, третья ситуация, он не бежит замыкать дальнюю штангу. Вот видите, какие процветый хит, что называется, и с сегодня. Фадецкий в роли правого вингера. Вот видите, идет передача, и вот мы видим, Кополовец трусит на левом фланге. Такого не должно быть. Ага. А как бы Вичу, а? Как бы Якбойвичу, да. Как бы ну, конечно, должен бежать параллельно. Да. Они. Они занимают идентичные позиции с Федецким, поэтому они где-то параллельно должны двигаться все время на одном уровне. Цікавиться и уже его купую. Как же такого можно А так и Карпат Кузнецов не стыгает до мяча. Посмотрите, сколько игроков Карпат находится в позициях. И в принципе не совсем они прикрыты. Вот немножко, на мой взгляд, Днепр сейчас играет с огнем. Так. Вот э, сейчас Я хорошо, ходи... хорошо Голодюк. Вот видите, и Федецкий открыт, и Кузнецов открыт, и слева там было, было тоже создать ничего там. Подача виткутового кутового пропорция. Хорошая подкрутка, лаштука выбывает мяч, боротьба. Удар! Мяч пролетает, ползворота. Юр Юрхудабя. Ну, удар получился в ближний угол. Если бы в дальний, конечно, попал таким... Вот отсюда, если бы в дальний угол он попал, то было, были бы проблемы у лаштовки. Распоряджается мячем. А вот эти Кума Бера регулярно цефакт. Подача. Но нужно обострять, не только в середину уходить, а да. нужно уходить и, и как с левой стороны, так и разнообразно нужно играть. Ну, зараз Блэкборна Никола Калинич. Зараз він дуже добре а там видає наливо. Забегание Денисова, кону плянка да. пробегает. Можно было наливо давать. Ну, видите, тут два варианта всегда. Забегать нужно всегда. Уже такое дело. Тот игрок, который имеет мяч, он уже решает, что ему лучше. Ну в данной ситуации, конечно, забегание Денисова было, мне кажется, более опасным. Но мы знаем удар говорили про претензии до опорных пів захисників Днепра. Ну, здесь нарушение было. Но удар, поворота. Здесь, мне кажется, нарушение было. Здесь выпрыгнул Мандзюк и положил руки на спину Кузнецова. Он думает, положит, выдает передачу. Арбитр Мя... на остановил игру. Карпаты впевно на контролируют мяч. Карпаты впевно на ну, контролируют мяч. Потому что по одному, видите, Кулаков выбросился, а Инкум не успевает вместе с ним перестроиться. Давайте посмотрим. Ведь когда Кулаков побежал, условно, на, на левого защитника Карпат, то так, должен параллельно ним Сзади него э, инкуб должен идти на игрока, который, которому будет адресоваться передача. Вот они, нет у них синхронности движения. Мы такие вражения что еще... не про Ротань, удар, поворота. Какого по ворота проходит? И на левый фланг передача выполнена Ткачук. Подача, злива. Кузнецов. Кузнецов не удается ему пас на опасно право фланг на Артема Федецко, зараз ротань, а вот а, так, ну это Кулакова опускает, значит позицию <coughs> правого, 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 правого защитника до да, уйдет, да, и Алландр центральную Алландр. зону. Ну, в принципе, может быть есть логика в этом для того, чтобы где-то за счет кулакова, который будет подключаться из глубины, чего на карте кубу. За то, что снял, футбол, За то, что что снял да. футболку. Да, ну на поле-то раздеваться не надо. Да, вот это Инкум подвел свою команду как. Атака Карпатку Полывается. Удар поворота. Ворота проходит мяч. Да, таких удалений мы еще не видели. Ну, так от Олег Деревинський на пару із інкумом перебудував Кулакова у права захисника. В українському чемпіонаті я скажу, що в європейських матчах я бачив такі ситуації, але жовту картку людина отримувала не за те, що скидала футболку під час заміни, а за те, що затягувала час. Ситуація, коли було вже, вже попередження, так? Олександрія Шахтер. І справді рекорд. Да. Удар по воротах. По воротах проходить м'яч. Коноплянка пробивав. 6. 6 вилучень. Ще один матч попереду. Матч арсенала із Кривбасом. І завтра два. І завтра два. 2. Герський. Подача автофту. Ну, Майданчик Лаштука грає ну, по раз ми увидели Гірського в, в атаці. Ну, сейчас мы посмотрим, как э, сможет э, Кучера усилить э, давление на Днепро. На левый фланг передача. Борха подключается до атаки. Подача штрафный майданчик. Хоро, хороший. Кузнецов. Если бы такой немножко с подкруткой, чтобы, может быть, до Почека мог дойти, тогда Непра. Мандзюк э, Дунея подключился. Кравченко. Пасует на Шахова. Удар поворота. Хороший удар, да. Очень важно вратарю быть вот, готовым, когда команда не очень много атакует и работы мало. Вот такой удар классный, как сейчас Евгений провел. Посмотрите, какой хороший удар. Ну, Тлумак молодец. Ну, потеряли Карпаты во втором тайме остроту. В первом тайме все-таки больше получалось у Карпат. От во втором таймі все-таки вдалося Дніпропетровцям как-то успокоїти. Зараз ще гірський фалик проти Шахова. І цікавий штрафний виконуватимуть Дніпропетровці. Кравченко готується до виконання цього стандарту. 82 хвилина матчу. Ну, Я думаю, що втома, втома дається знаків, бо швидкості Карпати не Карпати все таки. Кравченко, Ботенко, били Краченко Кравченко О, гол! какой гол забивает 82 Сергей! 82 да. голы Сергей Кравченко. Можно сказать, уже принёс перемогу годику. Да, давно Сергей не забивал свои коронные голы. Вот, молодец, нужно поздравить его. Ну по моему там. Руслана, Ротаня, так команда витает еще Ну, по сути, как, как тут прекрасный ворот. удар тут хороший. Прекрасный и, удар. И даже прекрасный бросок от Лумака не, не помог, потому что удар был действительно мастерски выполнен. и теряем моменты. Кополовец. подача. Ротань перерывает эту передачу. И снова Кополовец, подача. Лаштука и фол против Лаштуки Сбоку Грегора балажится. Мы зараз бачим, но с майданчиком. Удар Ткачука выше Ну, вот два раза подряд решил Ткачук проверить удар. У него неплохой удар. Но не попал в ворота. Первый раз заблокировали игроки. Удар. это сейчас... похвала. похвал. Mm Навязал боротьбу Молодец, промоку, отобрал мяч, да. Да. Ну, хорошо пробил. Чуть-чуть ніже. Кілька мільйонів євро витратив за два трансферні вікна. Дніпро час роботи Хонде Рамаса. Ну, подивимось. Чому ну, поздравляємо Дніпро в так, Дніпро, случае, вітаємо да. Дніпро вітаємо з перемогою! Дніпро вітаємо з перемогою! Результат.